Дубль 1, кадр 1. Ты же пришел. Все, Лен. Тихо, ты можешь вот так обойти, здесь постоять. Здравствуйте, друзья. Пришла зима, на улице холодно и лежит снег. Ага. Зачем отсюда можешь? Ну и ладно, давай здесь стой. Сегодня мы решили погреться у камина с чашечкой вкусного чая в руках. И вместе с семьей нарядить елку к Новому году. А заодно и рассказать вам о нашем камине. Впервые настоящий камин я увидел у хорошего друга Дмитрия. После этого тоже решил, что и у нас он будет. Чтобы можно было вот так взять и разжечь его и наслаждаться теплым пламенем, сидя на мягком диване. Открываем воздушную заслонку. Далее вот сюда можешь отойти, чтобы никому не мешать. Все. И зажигаем щепки. Хочешь конфетку? Хочешь? Хочешь конфетку? Спасибо, доченька, за конфетку. Пока заваривается чай и разгорается огонь, я расскажу о нашем камине немного подробнее. Этот камин, а точнее печь-камин, или по-немецки каминофен, российского производства, завода «Эко-камин». Модель называется печь-камин Мюнхен угловой. Это рестайлинговая модель без рамок между стеклами на изгибах дверцы. Цвет камина у нас антрацит. Большим преимуществом данного каминофена и вообще печей каминов является то, что они не требуют дополнительных строительных работ, а это устройство дополнительного фундамента и зашивка каминной топки и дымохода негорючим гипсокартоном и чистовая отделка зоны камина. Дымоход нашего камина проложен через стену и сквозь свес крыши. Под камин уложена мраморная плита на случай выпадения горячих угольков. В последнее время топим мы его почти каждый день или через день. Это помещение кухню, санузел и коридор примерной площадью 35 метров квадратных он прогревает буквально за 30 минут и повышает температуру в комнате на 5-10 градусов по Цельсию. Топим обычно сухими дровами, которые берем у бабушки: клен, вишня, слива, карагач. Также потихоньку сжигаем доски сосны, оставшиеся от распиленного туалета. Сосна дает много смолы и нежелательно для сжигания в камине, но мы ее используем щепки только для розжига. Если топить камин хорошо, класть побольше сухих дров и не переключать камин в режим медленного горения с помощью заслонки, подающей воздух, то нагара сажи практически нет, и стекло, и задние стенки из вермикулитовых плит остаются чистыми. Если же они закоптились, то стекло можно протереть обычной салфеткой и моющим средством для стекол типа Мистер Мускул, а задние стенки очищаются сами при хорошей последующей протопке камина. Зольный ящик находится под колосниковой решеткой. Его объема вполне хватает на 3-4 растопки камина. Также хочу немного рассказать по ценам. Скажу сразу, что удовольствие это не из дешевых. Цены начинаются от 1 миллиона тенге. У нас один из самых простых вариантов камина. Сам камин стоит $1000. Дымоход и монтажные работы это еще около $1000. И мраморная плита под камином $250. Можно было использовать вариант подешевле, например, стальной лист или стекло триплекс, но лист нам не нравится, а заказ изготовления стекла ушел бы еще месяц. Хочу выразить благодарность Юрию и его ребятам из каминосервиса за доставку и установку нашего камина. Кстати, Юрий делал камин и Дмитрию тоже. Если кому-то будут нужны его контакты, пишите в комментариях, я с удовольствием поделюсь. И также в преддверии праздников Дня независимости Республики Казахстан, Нового года и Рождества хотим пожелать всем добра, крепкого здоровья и исполнения желаний. Камин был одним из моих желаний. Хотим, чтобы вы насладились красивым пламенем под хорошую праздничную музыку, загадали желания и подумали о том, как их скорее воплотить в жизнь. Досмотрите видео до конца, в конце видео покажем, как мы чистим свой камин. А пока смотрите, свайпните пальцем вверх по экрану, поставьте лайк, напишите комментарий и нажмите на колокольчик. Спасибо, что смотрите наши видеоролики до конца. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kid. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding and bring it out here. The tidings we bring to you and your kids.
Доброе утро, друзья! Спустя несколько дней мы решили почистить наш камин, потому что девчонки болели, я болел, но сегодня уже всем полегче. Сейчас очистим камин, а вечером будем снова топить. Ну, в принципе, он относительно чистый. Вот тут на стекле чуть-чуть нагорело. Вот здесь обгорело, но это потом выгорит. И уберем пепел, посмотрим, сколько пепла выходит с одной топки. Так, ну стекло мы протрем просто мистер мускулом, влажной салфеткой, тряпочкой, сухой салфеткой. И все. Так, ну салфетка изменила цвет, но это еще хороший цвет. Бывает вообще черная. Так, вот здесь, где пятнышки пригорели, сюда упала дровишка, мы пройдемся губкой. Тоже обычная посудная губка. Так, ну можно, конечно, их тереть до бесконечности, но я думаю, они выгорят при следующей топке, поэтому мы сейчас еще раз мистер мускулом и салфеткой все пройдем и будем заканчивать на этом. В принципе, стекло прозрачное, через него огонь будет видно, поэтому усердствовать сильно не будем. Так, пройдемся сухой салфеткой сразу. Ну, все идеально, как новое. Ну, можно еще снаружи протереть тряпочкой, чтобы было покрасивее. Так, и все. Теперь будем убирать пепел. Так, для этого у нас есть старый мастерок. Сначала пепел отодвинем, чтобы освободить. Забыл, как она называется, но напишу, если как. О, я вспомнил, как называется. Чугунная колосниковая решетка. Я пока сюда поставим. И весь пепел стряхнем в зоне ящика. Ну, в принципе, и все. С одной топки выходит, ну, чуть меньше половины зольного ящика. Этот пепел мы потом рассыпаем в огороде, дополнительное удобрение будет. После того, как высыпем пепел, поставим зольный ящик обратно, закроем колосниковую решетку, и все, можно пользоваться камином, ну и протереть всю пыль. Так что всем пока, спасибо за просмотр. У нас будет еще одно видео, это полностью видео, где будет гореть огонь. Оно где-то длится час, но если хочется посмотреть на пламя, но нет камина, то вполне можете посмотреть наше видео под хорошую новогоднюю музыку. Всех еще раз с наступающими праздниками. Пока.